Всем привет, дорогие друзья! Мы по-прежнему находимся на Мальте. Рядом со мной Андрей. У нас только что завершился большой этап в нашей жизни под названием ESL Pro League. Мы завершили этот этап на пятом-восьмом месте. Кстати, как и прошлый сезон, что иронично. Поэтому решили, прежде чем приступить уже к новому этапу, то есть, то есть это уже дорога на мажор, РМР, который проходит здесь же, я решила поговорить с Андреем, чтобы узнать у него, подвести какие итоги ЕПЛ и узнать, что там по пошло не так в целом. Здравствуй, Андрей. Здравствуй. Мы сейчас находимся как раз за день до старта РМР, поэтому давай сначала поговорим о EPL, чтобы уже, знаешь, оставить все плохое позади. В принципе, групповая стадия, мы играли в группе А, самые первые, пошла не очень, мы проиграли Point, Vitality и NIP. Вот, две из этих побед были особенно неожиданными. Ты подвел для себя некие итоги, проанализировал, что, на твой взгляд, не получалось у нас конкретно в групповой стадии? В целом мы были тогда еще даже не. Мы мало тогда играли с Сашей, э, в принципе. То есть мы сыграли с ним, по-моему, 3-4 дня всего праков после отпуска, потому что Саша был в Дубае. Мы тренировались с Хитриком, потом вернулся Саша на игру на Бласте. У нас было буквально 3-4 дня там, все, практически по, по всем картам. Ну и были из-за этого были, наверное, какие-то неточности, в принципе не все было наиграно. С Виталитами был, был довольно-таки ровный матч. Эндпоинт а было неожиданность, само собой. Но и с Непами, вот эти вот матчи на EPL, когда они... Ничего не решают. Не то, чтобы не решают, но они... Очень странно, странный формат, который отсутствует на других турнирах. Ты э, играешь последний матч, тебе мысленно говорят, ты уже прошел. И все-таки чуть сбавляется Напористость, это Мотивация, уровень да. мотивации. А, мы по, давай разберемся немножко в деталях того, что в принципе еще могло пойти не так. Мы попрощались с Кириллом, мы сделали последнюю замену уже 4 месяца назад, однако нестабильность все-таки еще ощущается, и мы, там, и... ты об этом говоришь, и игроки, в принципе, это видно по результату. А, пришлось, конечно же, после ухода капитана многое менять, позиции ребят, кто, на твой взгляд, адаптировался к этому сложнее всего? И проходит ли процесс адаптации до сих пор? После замены Кирилла, получается, у нас мы, делали, мы были в таком в турбулентном режиме, и нужно было найти быстрое решение в кратчайшие сроки. Вот. Поэтому я имею в виду по позициям, все эти ситуации. То есть у нас были турниры впереди, Лиссабон, Кёльн. Мы не делали глобальных изменений. Вот. Я бы сказал, все-таки проблема в том, что после отпуска мы не вернулись той командой которая была до отпуска вот и все то есть пока еще этого не видно абсолютно если углубляться в детали то там мы с командой это разобрали но это не то что можно разбирать на публику то есть, uh -huh. но видно что после отпуска пришла другая команда uh -huh. Как ты сейчас оцениваешь прогресс Дениса как капитана? Тоже прошло уже довольно много времени, и, в принципе, сейчас многие говорят о том, что это потенциально один из самых сильных капитанов в мире в будущем, да? когда он уже наберет немножко опыта. Что ты скажешь о Денисе, о его личном, личной форме как исполнителя в игре и как капитана? И не мешает ли одно другому сейчас? Не просел ли он в твоих глазах в форме личной? Ну, я думаю, ему тяжело как минимум потому, что из отпуска вернулась другая команда. И если он себе выстраивал одну картинку, которая была, например, в Кёльне или в Лиссабоне, для него все усложнилось, поэтому есть нестабильность в этом плане. То есть он реагирует на какой-то изъян в игре наш и не ожидает его абсолютно, и ему он тоже обескуражен часто бывает нашими ошибками. Вот, поэтому пока рано говорить президента, потому что нам нужно, мне кажется сначала сейчас сделать полноценный нормальный буткем после отпуска подкорректировать нашу систему, потому что она сейчас чуть сломана, вот и тогда можно будет понять, как Денис все-таки развивается в этой системе uh -huh. и видеть его динамику, потому что сейчас видно, что после отпуска мы вернулись как бы в ту же систему, но к сожалению то, что можно было увидеть, например, до отпуска, мы не смогли увидеть. Вот, то есть за счет громких побед, например, в Лиссабоне, э -э грандфинала в Кёльне, вот, не все игроки смогли проявить себя так, как это происходит сейчас. Соответственно, многое чего было не видно. Вот. А когда ты приходишь из отпуска, и нужно включать больше анализ, мышление, Uh, не индивидуальный скид, потому что ты все еще не в форме, где нужно больше думать, договариваться, реагировать на ситуацию в игре. Ситуация оказалась совсем другой. Uh -huh. И теперь мы видим реальные ошибки, реальные зен. Там мы играли как бы, доигрывали сезон на углях, и все-таки много было выиграно за счет какой-то хорошей индивидуальной формы, или даже частями, частично. В игровых ситуациях было видно, что мы доигрываем какими-то старыми наработками, которые уже сильно закрепились uh -huh. и в которых мы сильно верим, да. Пособлю, все обновляется. То есть ты приходишь как бы чуть-чуть уже частично, это как можно сказать, с чистого листа, потому что ты выстраиваешь какую-то такую ступеньку, то лесенку, да, на каждой карте того, чем ты можешь доминировать против соперника, это очень как бы, важный, важный этап, э -э, когда мы набираем форму. Скорее всего, придется заново все перестраивать, то есть старую систему, но ее по-другому по -по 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 собрать чуть-чуть, вот. э -э, так как она, игроки уже были в этой системе, они быстро в нее вольются, но ее нужно все равно чуть-чуть типа, с фундамента начать и это можно будет сделать на буткемпе перед Essa мажором, that. если мы пройдем РМР. Еще до отпуска ты как раз говорил о том, что вы сейчас доигрываете, опять же, старыми структурами. Однако это работает, потому что другие команды еще не успели подстроиться за счет того, что у кого-то были изменения, у кого-то просто они были ну, вот, хуже, чем мы объективно по игре. Что скажешь, сейчас уже адаптировались больше команды к тому, как мы играем, и поэтому вот, получается то, что получается. Может ли это быть одним из факторов, что команды просто научились против нас играть? Ну, скорее всего, этот фактор тоже играет важную роль. Нам самим нужно сделать так, чтобы все винтики в механизме, в нашем большом механизме работали. А пока мы его пытаемся выстраивать, команды уже двигаются вперед. Плюс после матчей с нами они тоже что-то могут изучить, что-то могут перенять у нас. Вот. И, например, видно было, как... Ну, условно говоря, у нас было два матча с Виталий, и как они спрогрессировали во втором. Uh -huh. Особенно вот после первого на власти мы их обыграли. И на VP это уже была другая чуть команда. Ну, они в целом выиграли турнир, то есть Виталий сейчас набирают форму. Посмотрим, что будет дальше. Мы, кстати, с ними в группе в РМР. Поэтому, скорее всего, мы с ними и увидимся. Еще немножко о текущей ситуации с ребятами. Вот мы говорили перед плей-офф стадией, что ребята поменялись местами. Теперь они сидят немножко там, Илья с Валерой поближе. И сделано это было в целях того, чтобы улучшить коммуникацию. Вот как ты считаешь? Ты, ты, ты говорил о том, что из коммуникации были проблемы а, как раз после последней нашей игры на, на, в стадии плей-офф ЕПЛ. -а. Что скажешь, на каком уровне сейчас именно это находится часть нашей игры? Мы два матча сыграли всего. Это было сделано для того, чтобы Денис мог быть сесть в центре. Вот для чего это было сделано, в первую очередь. Все угу. остальное это уже побочные такие бонусы, угу. которые мы старались подкорректировать, чтобы кроме Дениса еще и другие игроки чувствовали себя комфортно. Хорошо. Я говорила, Сашей уже вертика ты расскажи нам тоже. Мы все чаще, все реже видим нюк в качестве пика, все реже видим нюк от Нави. Ты уже всерьез свой взор обратил на Вертиго? Вы разбираете эту карту, и мы можем ее увидеть? А почему нюк? Почему не с Ну, не знаю, мне это показалось, что это может быть какой-то заменой нюку. Например. Не, мы играем Вертиго, хотим играть 7 карт. Но это удобно, потому что команда, которая против тебя играет 6 карт и не играет Вертиго, ты можешь ее не вычеркивать. Знаю, что они точно ее не возьмут. При этом, если возьмут, у тебя есть какие-то наработки, ты можешь, и ты готов ее играть. В этом плане это очень удобно. На этом турнире мы были готовы просто ее оставлять, а, и на эромере. Вот на мажоре, думаю, мы готовы ее даже будем пикать. Угу. Ну, я имею в виду с теми, кто ее не играет, конечно. Ну и впереди РМР, 16 команд, 8 проходят на мажор, 3 в стадию легенд. Как оцениваешь наши шансы, как переключиться вот после ИПЛ, быстро прийти в себя и начать новую историю? Как оцениваешь шансы наши на РМР и кто главный конкурент? Переключиться, думаю, несложно, потому что было поражение обидное, поэтому нужно, наоборот, в таких ситуациях должны, наоборот, прибавить. Угу. Игроки, то есть переключение автоматическое. Потом, э, по поводу конкурентов, ну там все команды те же, что и были, в принципе. Э, которые сейчас в топе, то есть Vitality. Героики. Тут скорее больше идет вопрос о легендах. Угу. Там всего три слота. Соответственно, команды, которые играют 2-0, только две проходят, и потом будет игра за третий слот. Вот, я надеюсь, что это будет матч, а не по букальцу, там они будут определять. С букальцем всегда какие-то проблемы. Вот, то есть нужно сыграть именно матч, потому что тогда на прошлом Мэри была проблема, и многие команды могли остаться без коты просто за счет букальца uh -huh. и было было очень много шума. Из-за этого, по-моему, по поменяли они эту историю. Ну, чтобы быть уверенным в бугольце, нужно, в общем-то, брать максимум раундов и как можно быстрее выигрывать. Нет, в бугольце работает так, что ты, когда выигрываешь соперника, те, кого ты выиграл, должны потом обыгрывать других. Тогда они набирают тебе mm. очков. Mm -hmm. Если они проигрывают, то тебе очки понижаются. Вот. Ну, первый наш соперник иллюминар польский коллектив. Вот как подготовиться к команде, против которой вы не играли никогда? Будем ли мы, как будет вообще твоя работа против таких команд выглядеть? Будем ли мы видеть конспекты у ребят вот по игре Иллюминар? Да, да. Иллюминар команда, которая регулярно играет, конечно, это не это не просто микс, который типа появился из ниоткуда. То есть если соперник играет регулярные матчи, э, есть материал, по которому можно готовиться. Uh -huh. И выстраивается геймдоп, в принципе, против любого соперника есть геймплан, то, что у нас на на 4 листах uh -huh. недооценивать не, не планируем, правильно, соперника? Честно, я не знаю, какая команда, в принципе, в современное время может, ну, типа, позволить себе недооценивать. Слишком много уже было этих э, сюрпризов, такой, как говорят, апсет, но матч... На удив... когда соперник удивляет, андердог, чертова uh -huh. лошадка, то есть это уже не новость для всех, и таких ситуаций было много, там даже те же комплексы, где могли обыграть недавно Фейзов, но uh -huh. мне кажется, если ты недооцениваешь уже на, на этом этапе в современном КС, то это больше не профессионализм идет. Uh -huh. вот. Но бывает как бы другая недооценка, ты все равно выстраиваешь какие-то ожидания вокруг команды. Вот, когда команда прыгает выше головы, тогда это может быть недооценка. Ну, потому что кто, жда... ты не ну, кто от... да, мог ждать, что они так хорошо сыграют. фрифизы, наверное, не ждали от комплекса такой игры. Вот. И, то есть ты все-таки рассчитываешь на обычный уровень этой команды. Иллюминар, в принципе, команда не сильная. Вот. Я, я не думаю, что они прыгнут выше своей головы. Вот. А, поэтому мы будем настраиваться на. Борьбу просто, когда играешь с таким соперником, очень важно настраиваться на него как на полноценного противника, Рагу. с которым нужно бороться, угу. придется бороться, ожидать борьбы. Вот, тогда ты готовишься к этому, да. Если ты к этому готовишься, то в принципе в случае борьбы, которая может случиться, может нет. Но в случае, если она случится, у тебя уже есть. Майндсет на это готовый. А если ты не думаешь, что будет легкая игра и начинается борьба, тогда тяжело перестроиться. На best of 1 не успеваешь, даже не Best of 3, поэтому Нет, очень важно более. настроиться сразу на борьбу. Мы находимся все в том же месте, где все весь этот месяц практически наш практик не менялся. И вот КРМР, в принципе, мы все там же. Валера сейчас сидит, настраивается перед игрой. Привет, Валера. Привет, Тони. Как твои дела? Ну, все хорошо, все приятно. Все хорошо? Да. Расскажи мне, какие у тебя эмоции после ИПЛ, как ты пережил поражение, расстроился или ты? Ну, конечно, расстроился. Неприятно проиграть, но Главное сделать выводы правильно, угу. вот. а двигаться вывод. дальше, потому ну, что у нас РМР и МАЗОР впереди. Которые... Надо на этом фокусироваться. Да. Как ты оцениваешь свою личную форму? Ну, в целом, могу сказать, что есть над чем работать и нужно сейчас тренироваться. Угу. Чем ты занимался вот сколько у нас, эти три дня, получается? вырезала. Ой, такие вопросы. <с> Очень <с> сложные. <с> Уже забыл? Нужно вспомнить, конечно. Ну, вспомнить. Один день, точнее, два даже тренировочные. Вот. Mm -hmm. Тренировались, короче, мы. Молодцы. Слада, сегодня против Иллюминара игра. Вестов 1 всего лишь. Mm -hmm. Как ты относишься к Вестов 1 игр? Как ты думаешь, чего нам команда от команды Иллюминара? Очевидно, он говорит, но бывает разное. Вот чего ждешь от поляков? Ну, я не жду ничего сверху, естественно. Просто нужно нам сфокусироваться на нашу игру и, и все. Угу. Козлик стоит рядом, все хорошо, все готовы, правда? Да. Задерживается наша игра немножко, еще ждем ребят. Вот, э, на фоне у нас сидит тоже, готовится, остальные где-то отдыхают. Да, у вас была настройка только что, да? да мы сейчас настраиваюсь на да? Угу. Ну, и сейчас свободное время, и затем уже будем отправляться э, в игровую зону. Кстати, у нас новая игровая зона, игровая зона, новое место, мы вам его покажем. Вот, хоть какие-то изменения произошли. это ошибка или нет, мы действуем уверенно. Это против них будет самое главное. Давайте. Дальше я уверен, с первого этажа ваше число. Кто вы? Радио бежать! Два квадрата. Два квадрата. Два квадрата. Всё, бомба, бомба мид, бомба мид, забейте на Б. Саш, флешку А кто дает? Дал еще. Сань, накинь мне, кинь мне, Сань. Передний тип. Да, да, да. Рейна есть, Рейна, Рейна. Убил. у УП убил. Пошел, зашел. Очко. Не зашел. Да, я, короче, перепутал. Я сказал зайчик, он потом сказал убил. Еще, еще красный, красный.

не стрелял. Аккуратно играет. <просу> Я всем подаю. Надо одному пробежать под ним. Я пробегаю. Я пробегаю. Гол <просу> <просу> сразу, гол сразу. Давай, Ваня. Я дал номер. Спина а аккуратно быстро, спина аккуратно быстро. Старт, Так, теперь бомб, да. 2, 2, Валер, гранаты. Он на я убил за ним. Не торопитесь, не торопитесь. У них пистики. Фу Мы их сейчас...

Коротше, у меня какое-то движение. Не, коли он двоєкзи купила, я мені кажуть. От у мене до.зик, у нього там 30. Но когда сторону. Он третьим, я очень слав, mm -hmm. що зараз зигай був. Не, я знав, що два длина, понял. Ми виграли цю карту 16.5. Було дуже швидко. Як тобі ця гра? Ну, соло виграв. Та Це просто щось крейзі, 41 фраг. Чи mm 42? -hmm. 41, я тільки глянула. Я теж, теж думала, 42, але ні, 41. Це щось неймовірне. Что вам нужно было еще делать, да, когда у нас такие домики? Мы просто бегали, чтобы все кончилось. Саша в первой половине теж не, не вмер, ни разу. Теж дуже... Ні, але все рівно були помилки в цій Пули? все рівно гнів. Uh -huh. Тому віддали, в принципі, 5 раунд. Ну, Ви вже більш звикли грати проти, проти команди Тір 1 рівня, тут же інший формат, і це РМР, тут будуть інші команди, з якими ви ні разу в житті не грали. Тож, як ти відносишся до, до цих ігр? Це як будь-яка гра, треба викладатись на максимум просто і робити те, що ми плануємо, наш ігровий план. І я думаю, це буде тоді, як сьогодні, нормально. Uh -huh. А вже, вже відомо про такого завтра? здається. Mouse Спорт. Ну, це не точно. Але uh -huh. Але, давай так, якщо Спорт, що ти думаєш про цю команду, це вже вони, якщо я не появляюсь, виграли свою групу, на проєкту, так? Так. Вісім груп? Uh -huh. По картам було. Спорт, ну. Это молодая команда. Там, по сути, Академия и Декстер uh -huh. їх. Але, Но они очень хорошо играют. Так? И на праках, там очень хорошие индивидуальные игроки. Uh -huh. Но у них интересный пейзаж, поэтому будет интересная игра. Ну ладно, Тогда мы будем уже... И ты отдохни, спасибо тебе, живите. Давненько у нас не было таких коротких игровых дней. Формат Best of 1, одна игра в день всего лишь. Не дает нам особо разыграться. Однако, я надеюсь, вам понравился этот влог. Поэтому подпишитесь на канал, поставьте лайк. Напишите свой комментарий. ждем завтрашнюю игру игру, поэтому обязательно приходите к нам еще завтра. Всем пока!